Ну что, пасочки дают о себе знать. Погнали по-быстренькому. На таком немаленьком режиме. Поскочим к лету. Разогнались. Пульс. О, 3-4 километра проехала. Так. Ну, для пульса мне надо 2 руки положить. Ну, он у меня на таком километраже. Нормально так. Поехали 10 километров вечерком. Почти на 5-м километре у меня поскрипывает правая нога. 6 километров. У меня перестала болеть и поскрипывать правая нога. Или я уже просто привыкла к боли. Ничего. Я спорт, я сила. Сало, сила, спорт, могила. Нет, наоборот. Спорт, сила, сало, могила. Я не буду никогда есть эти пасхи. Я не буду никогда есть сало. Я не буду никогда есть конфеты. Ох, еще до 10 километров надо дожить. Вот 7 километров. Я чувствую прилив сил, прилив энергии. Я стала замечать, что у меня есть все-таки на велосипеде колесики. Скоро я рвану с места, стартану. Точно. Ну, я решила пойти дальше все-таки. Час еще работы на тренажере не закончился. У меня еще целых 20 минут я должна кататься. Вот это я погнала. Между прочим, на 5-й скорости. На 5-м усилении. Как это там правильно по-спортивному говорится. Погнала я, короче, на утреннюю булку еще намотаю. Больше 10 километров. Может, что-нибудь себе смогу позволить. Ну вот, наверное, все на сегодня. Чуть больше часа. 20 километров. И 100 метров. Я молодец. Теперь бы завтра собраться